Друзья, огромный привет! Сегодня я хочу познакомить вас с новинками, а также полным обзором своего заказа. Поверьте мне, он очень-очень интересный. Итак, в первую очередь я хочу отметить то, что в наших каталогах не только гели для душа и парфюмерия, но очень много и других аксессуаров. И вот на данный момент я хочу вам рассказать про такую салфетку. Это салфетка-губка двухсторонняя. Здесь, видите, такая мохнатая, а сзади она у нас такая пористая. Так вот, эта салфеточка, она очень хорошо понравилась хозяйкам, у кого глянцевые кухни, и они рекомендуют друг дружке, рассказывать про эту салфетку. Еще многие ее берут для мытья посуды, говорят, тоже просто великолепная. Артикул 910-144. Также я не удержалась и заказала себе два геля. Первый это парфюмированный, это Валькирия, это новиночка этого каталога, и я вам рекомендую обратить на него внимание. А второй это из линеечки Story d'Amore, это гель для душа с ароматом аметист. Боже, девочки, какой он вкусный! Я вам рекомендую обратить внимание на этот гель для душа и на всю линейку. Артикул 3373 и цены смешные 3,50. Вот именно что на этот гель. Этот чуть подороже стоит, около где-то 5 рублей. Но, девочки, это не те цены, которые в магазине. Вот реально, в магазине, которые цены, умножайте сразу на 2. У нас это реально очень выгодно. И еще у нас появились такие мини-форматики наших популярных водичек мужских. И они сейчас у нас идут в вот таких красивенных коробочках по 35 миллилитров. Здесь у нас есть это такой синенький, как я его называю, со синеньким штампиком, он такой более мужской, подойдет для мужчин постарше. А вот этот с красным, он у нас получается такой более сладкий, пряный, я бы его так назвала. Вот кто любит сладость, вот именно здесь. Но если брать из этих двух ароматов, конечно, красный мне нравится больше. Поэтому он у нас называется Best Bro One Way. Вот, обратите на него внимание и тоже заказывайте. Кстати, их сейчас можно взять вообще по спеццене за 9,50. Так цена их больше 13 рублей. Твердые мылки в наших каталогах тоже есть. Это хорошая увлажняющая мылка из линеечки Love. Дальше в наборчиках у нас сейчас продаются два аромата. Это коктейль Story и Fruity Story. Многие их хотят найти по отдельности, но на данный момент они идут только в наборе. Артикул набора 1171N. Вот такие красивые, как конфеточки. Тоже, кстати, можно их сейчас брать ко дню влюбленных. Они вкусненькие, приятные. Fruity Story это вот такой розовый, малиновый, я бы сказала, идет с желтеньким. Он более сладкий, но не приторный. А вот уже бирюзовый с оранжевым, он свежий идет. И еще одна парфюмерная вода, которая у меня всегда пользуется спросом, это Валькирия. Вот как раз можно и создать вот такой образ, это парфюмерная, чтобы вода больше сохранялась на теле. Вы вначале принимаете душ, наносите гель для душа, потом пользуетесь парфюмерной водой. Поверьте мне, аромат держаться будет гораздо дольше, чем обычно, поэтому тоже возьмите на заметку. Себе заказала именно эфирное масло для иммунитета, но еще не тестировала, буду добавлять свой аромадиффузор и буду пользоваться. Также в нашем каталоге есть вот такой красивенный заварочный чайник. Это у нас стекло, это у нас пластик. Здесь крышечка, здесь на 1,5 литра, но сами видите, он красивый и не такой, кажется, что огромный. Хотя, когда читаешь, что 1,5 литра, кажется, ой, он очень сильно будет большой. На самом деле нет. Еще у меня в заказе есть вот такая гейзерная кофеварка. Тоже она просто великолепная. Смотрите, такая... Она из нержавеющей стали идет. Вот здесь у нас поступает потом кофе сюда, отсюда, куда мы наливаем водичку и засыпаем кофе. Ну, я сейчас не буду вам полностью обзор гейзерной кофеварки делать, но хотя у нас на канале есть, и многие девочки делились, поэтому, если вам интересно, можно всегда найти в ютубе. Ну, и я забрала еще свои витаминки с аптеки. Это моя омега-3, о которой я вам рассказывала, для чего она нам нужна. Поэтому в моем заказе она всегда. Затем баланс нервной системы. Иммуномодулятор Форте – это именно экстренная помощь. Если вдруг кто-то в семье попытается заболеть, чтобы быстро прийти на помощь и не принимать антибиотики, хотя мы от антибиотика уже отказались, наверное, год мы их не пьем, но только вот когда Дашенька заболела на воспаление легких, а так больше мы их не принимаем. И себе вот такую поддержку для ног заказала, это именно
для суставов и для костной ткани. Вот такой наборчик. Поэтому, девочки, все вот это всегда можно заказать в компании Faberlic. Если нет у вас еще дисконтного номера, оставляю ссылочку, переходите и размещайте свои заказы с выгодой.